привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку наш постійний експерт і найкращий астролог, не побоюся цього слова, всього світу Влад Рос. Вітаю, Владе! Так, да, дорогі друзі, всіх вас з днем байбака. Прошу, у мене в цей день фактично вирішується судьба України. Могу сказати більше. Меркурій був в тригоні к Юпітеру якраз 2 го числа. 2 февраля 2-2-2025, много двое, прекрасно. Да, именно в это время решается судьба Украины. Могу сказать больше. Мы стали, значит, намного ближе к миру. Молитесь, дорогие друзья, фактически принято решение, что война закончится 2-2-2025. Давайте еще раз повторить сюда, то, будь 2.02.2025 года, в день, был день Байбака. По-моему, по всей Украине была ясная погода, поэтому нас ждет яркий, красочный сезон. Да? Это сретение, встречается зима с летом, и вроде бы у всех было прекраснейшее настроение. Могу сказать больше, фактически были договоренности супер-классные до такой степени, что... Война должна закончиться после этих переговоров. И тем более Тим Келл к нам приезжает в Киев буквально в середине февраля. Это спецпредставитель Америки по вопросам окончания войны. Ну и, как я всегда говорил, что Дональд Трамп собирается встретиться с Лили Путиным в марте месяце. Мой прогноз остается, в отличие от Гордона, стопроцентным. В марте они встретятся и должны положить конец этой кровопролитной войне влади, але ж не дивлячись на ті переговори які зараз ведуться і ті події які дуже швидко прям дуже, Стрімко навіть я б сказала, розвиваються у всьому світі, і, звичайно ж, стосуються в основному саме України, не дивлячись на це, Шольц все ж розкритикував ідею Трампа допомагати Україні в обмін на ресурси, назвавши це егоїстичним і егоцентричним. Як прокоментуєте цю заяву? Ну З Дональдом Трампом по любому не получится по-другому значить освободить наші землі. особенно вблизи Курахова, где а, суперклассная зале лития находится, там просто супер большие. И сейчас российцы у нас отбили Курахова, но мне кажется, что мы вернем Курахова и вообще мы можем зачистить Донецкую область именно в тех районах, где много лития, много а, титана, много, а, значит, других редкоземельных, а, а, значит, а, металлов а, и, возможно, вообще Донецкая область вернется нам в то состояние, в котором они начали эту войну да, 24 февраля 2022 года. Поэтому наоборот, а какая разница, там, где будут редкоземельные участки? Либо мы это, будем с этого иметь финансы, то есть американцы будут вкладывать деньги, у нас будут налоги в нашу страну, либо просто расисты придут, у нас все отберут, все это дело, и будут все в Москву иметь поэтому лучше, дорогие друзья, редкоземельный участок, пускай разрабатывают именно американцы, тогда у нас будет точно ядерный зонтик. Они точно не дадут возможности больше никогда расистам напасть на нашу страну, потому что это их будет бизнес, это их будет дело, это будет их финансы. Ну и самое главное, дорогие друзья, где мои шесть соток земли? До сих пор жду у нашего украинского правительства. Как вы думаете, а если да, даже шесть соток земли мне не выделено. Какие редкоземельные земельные участки, или кто-то из вас может это а, получить? Вот, вот лично вы сможете это как-то освоить? Вопрос для вас. А, Влада, ну действительно, я хочу э, сказать еще. Що... Навіть підтвердженням ваших слів є те, що ми зараз не лише вже втримуємо позиції, в тому числі на Харківському напрямку, а й потроху відганяємо ворога. Чому так відбувається? У нас з'явилися більше ресурсів, більше сил, тому що, от те, коли ми почали відганяти ворога, саме співпадає от з початком цих переговорів, цих подій. Що це може означати? Чому так відбувається? Ну, Марс, просто война связана с Марсом. Марс ⁇ это та война. На небе он замирает, он сейчас в ретроградном положении. Вообще он полностью э, станет как бы на небе, ровно в третью годовщину войны, 23-24 февраля, а в ночь с 23-24. И вообще у нас, возможно, даже ждет SS Fire, то есть прекращение огня, да, именно где-то в этих датах, особенно после того, как Тим Келлок в середине февраля приедет в Киев дорогие друзья. Поэтому, возможно, что сейчас для вас очень хороший прогноз. В ближайшее время, в ближайшую неделю, скорее всего, значит, ракеты, там, Искандеры, баллистические ракеты, вот как недавно были по Одессе, ударили, значит, и уничтожили, значит, гостиницу престоль. уже не будет по Украине производиться, максимум будет летать сейчас шахеды, и постепенно-постепенно может перейти в то, что вообще перестанут и с их стороны по нам наноситься удары только могут быть на фронте, а уже во внутрь страны, во внутрь, значит, гражданской инфраструктуры уже ничего не будет долетать. Очень много, что изменилось буквально 2.02.2025. Дорогие друзья, открыт, значит, дорога к миру. Мы настолько близко к миру никогда не были, как подошли к нему буквально еще вчера. И могу вам сказать одно: что близится все-таки Сисфайр и Марс на небе остановится. Марс это Бог войны. Марс настолько будет ослаблен сейчас в феврале, что война и конец огня может именно происходить в двадцатых числах этого месяца. А, Владе, ви знаєте, щоразу під час ефіру з вами а, я переконуюсь у тому, що ви швидше всього не лише астролог, а й екстрасенс, тому що я а, хотіла тому, що запитати. У нас, у нас тому що я хотіла запитати, чи є небез... які небезпечні дати от лютого є для України. Ви сказали, що так, якісь ракети вже запускати не будуть, але ще будуть шахеди, чи є от якісь небезпечні дати? Давайте візьмемо на наступний тиждень для України по загрозі від шахедів. Ну от у нас жорсткий квадрат меркурія Курана це чуточна дата 10 февраля. Значит, 9, 10, 11 плюс-минус Урбис берем. А потом у нас будет соединение Меркурия с Сатурном вблизи 25 февраля. А то есть тоже 24, 25 может что-то там какие-то быть ситуации. Но именно в эту дату на небе останавливается Марс, и может вообще все закончится значит, вот такая вот ситуация. Ну и, значит, в ближайшее время также не очень благоприятное 7-8 число. А так, в принципе, более-менее февраль, когда Марс останавливается, более будет спокойный месяц, чем январь. Могу вам сразу сказать, все более, более будет спокойно. Владими, стало відомо також про те, що солдати КНДР припинили участь у боях на Курщині з середини січня через значні втрати. Чи може це означати послаблення позицій ворога на Курщині і наше посилення, наше просування там? Могу вам сказати одно: Дональд Трамп не захотів вести якісь переговори. С лили Путиным, значит, если корейцы будут находиться на, значит, на фронте. Главное условие, чтобы корейцы отошли от фронта. Это было согласовано. Их убрали оттуда. Поэтому, дорогие друзья, это хотелки Дональда Трампа. То, что корейцев не стало в Курской области, это Дональд Трамп так решил, что их там не должно быть. Тогда он входит в переговорный режим, чтобы не было этих никаких корейцев в том числе. Ну и самое главное, расисты понимают, что у них нет ни единого шанса отбить значит, Курскую область. Они смирились с тем, что у них нет ни единого шанса. Они пытались это сделать 1 марта. Они видят, что 1 марта они это не сделают. А поэтому придется им менять Курскую область, дорогие друзья, на Запорожскую и Херсонскую область. Я вот уверен, что такого может абсолютно неожиданно произойти. И мы огромные свои территории вернем вместе с Запорізька АЕС, це мінімум то, що нам би хотілося, звернути Запорозької АЕС, там п'ять енергоблоків, які нам просто необхідні для стабільності нашої енергетики, ми поміняємо на курську область. Влади Зеленський дав сигнал, що пом'якшить свою позицію щодо українських територій. Це зазначив спецпредставник Трампа з питань України та РФ. Чи дійсно Україна готова пом'якшити свою позицію? Да, абсолютно верно. По крайней мере, те позиции, которые значит, раньше находились значит, та же Луганская или Донецкая области до 24 февраля 2022 года, плюс Крым, он вообще не обсуждается. Мы согласны, что эти территории, хоть мы и не признаем, но они будут в составе Российской Федерации. А поэтому Донецкая, Луганская область и Крым, мы согласны на то, чтобы временно они считались, как в свое время в Советском Союзе, Балтийские страны там Литва, Латвия, Эстония. Что они западным сообществом не были признаны, но при этом значит была бурная торговля советским союзом. Многие там ездили в Эстонию, в Латвию, в Литву. И как бы вроде бы не признавали, а с другой стороны, вроде и признавали все это дело. Да? По крайней мере, на это согласен, Зеленский. Но таким образом мы сохраним свою государственность. А для нас это самое главное. А, ну, а после смены правителей в Москве, а переворот в госмитр, дорогие друзья, случается, он всегда происходит, нас сразу заберут в НАТО и будут у нас зонтик НАТО. Влада, а, а го... чьи готова Россия чем из <coughs> у них настолько напряженка, значит, в финансовом плане, у них прям коллапс финансовый может случиться, они готовы пойти на все. Потому что экономика Российской Федерации рушится. Ну и самое главное, Дональд Трамп сказал, что если они не закончат войну, то будет нефтяной эмбарго. Пол, и, и, и будут санкции против Лукойла и против Сибнефти. Это самые две большие компании, добывающие нефть в Российской Федерации. Это 70% всей нефти, которую они экспортируют. Поэтому <клёх> вот так они уже готовы идти на все. И э, есть характер, есть железные яйца у Дональда Трампа, в отличие от Джо Байдена. И там у них еще этот... Все эти его советники, которые соливаны, в общем, все, они ушли в небытие. Поэтому нас ждет все-таки очень хорошее будущее. И я уже вижу, что оно в ближайшее время будет происходить. Ну а пятый месяц прекрасный, да, всегда говорил, май месяц, вообще будет прекрасен, замечателен, и вообще можно так говорить уже окончательно и бесповоротно, что 5.05.2025 война может завершиться. Прекрасно. Владе, есть такая заява, что Путин может встретиться с Трампом або в Саудовской Аравии, або в Объединенных Арабских Эмиратах. Вот, чи обрано уже место? Я думаю, что Дональд Трамп хочет встретиться с Бен Салманом, а скорее всего это все-таки будет Риад в Саудовской Аравии. Смысл Дональду Трампу ездить сначала в Объединенные Эмираты, а потом уже в Саудовскую Аравию, хотя может быть и это. Но в любом случае то, что они встретятся, я всегда говорил, что это будет первая половина марта, да? может самые последние числа февраля могут быть, 20-е, это, это 100%. После чего, дорогие друзья, война очень быстро, Сисфайр будет, и она будет закончена, и, и стрелять перестанут. Я почему-то в этом абсолютно уверен. Ну и самое главное, что не просто так Тим Келлок прилетает в Киев в середине февраля, а, говорят, что на День влюбленных даже может приехать 14 числа, а, и он может нам привести очень важную весть, что мир все, и все, все может закончиться. Це прекрасно, замечательно. і просто так би Тім Келлок к нам не приїхав, если бы він не був вісником перемирия і вестником окончания этой війни Влада, Також у найближчі добу відбудеться телефонна розмова з Сі Сізіньпіньо, щоб укласти угоду. Чи відбудеться дійсно ця розмова Трампа із лідером Китаю? Я можу сказати більше. зараз буде турне значить Трампа, і Він навіть буде в Пекіні, Його приймуть в Пекіні, тому... Сначала будет звонок, потом они там встретятся. И самое главное, кто отговорил от Орешника, от всех ядерных штучек э, российской Федерации, это был прежде всего Си Цзиньпинь. Поэтому Орешник, слово Орешник мы уже не слышим месяц. Все, закончилась эпопея, эпоха ядерной войны, ядерных значит, шантажа, все это закончено. И это с подачи было все Китая. Китай решил закончить эту войну, закончить эту провокацию. И, конечно же, Си Цзиньпинь – это тот человек, который повлиял вот только что сейчас на Москву. Без влияния Си Цзиньпиня, и, значит, я бы так сказал больше, Дональд Трамп не задумается и не сделает, значит, пошлину для Китая 10%, где он настраивал уже Китай, чтобы будет 10%, если Китай договорится с Москвой, что надо заканчивать. Поэтому Китай настоятельно просил Москву закончить войну в Украине, иначе он перестанет покупать у них нефть и газ. Вот. Поэтому Москва в безвыходном положении. Без Китая продолжать она эту войну не может. Экспорт может быть закончен если в Китае, если, она, если Москва не пойдет на условия Китая. И она идет. Поэтому как эту, эту войну развязал Китай с его согласия, Путин напал на Украину, так он ее и закончил. Сейчас он ставит жесткие условия, что надо заканчивать эту войну. и Это прежде всего разруливает эту войну с Си а, так уж Также США хотят, чтобы Украина провела выборы до конца года. А, влада, действительно справді США необходима изменение власти в Украине? Да, там мечтают с двух сторон. И в Москве никто не хочет с ничего подписывать. А сам Трамп не очень любит Зеленского, да. В общем, с двух сторон хотят переизбрать президента у нас. Ну, большие шансы, если Зеленский все-таки будет досрочно идти на выборы в мае месяце, например, 25.05.2025, чтобы он избирался, а осенью, чтобы избирался уже парламент наш и местные были выборы. Весной больше шансов переизбраться, конечно, у Владимира Зеленского, а осенью уже у Залужного, когда Юпитер, звезда королей, войдет в знак Залужного – он под зодиакальным знаком рака. А Юпитер, символ власти, могущества, войдет в зодиакальный знак рака. И, конечно же, со второй половины года больше шансов у заложенного. Но если у Зеленского есть шанс, то, конечно, быстро закончить эту войну, быстро досрочные выборы президента назначить, где-нибудь 25 -го, -го, 2025 -го года. И там у Зеленского будут больше шансов. Ну а для Москвы самый страшный счет, Сон, это, конечно же... Владимир Зеленский. Хуже для них нету и не было ни одного президента. Они его боятся, они понимают, что он их полностью пережал. И если кто и мог пережать этого Лили Путина, то это только наш Владимир. Столкнулись с лбами два Владимира, два владеющих этим миром. Но наш Владимир, он еще и Александрович, как Александр Македонский. <laughs> Це справді так. Влада, дякую вам за розмову, дякую за такі мегапозитивні прогнози, тому що Якось в душі, знаєте, радісно так стало, тому що ваші прогнози справді завжди здійснюються, А сьогодні вони були ну з кожним разом вони у нас більше і більше позитивніші такі і оптимістичніші. Я нагадаю нашим підписникам, що якщо у вас є бажання замовити натальну карту, річний соляр, контакти Влада Роса будуть в описі цього відео, адже краще за Влада Роса для вас ніхто цього не зробить. Тож переходьте вниз в опис цього відео і шукайте там контакти Влада Роса. А ми не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.